Привет! Сегодня я строю очень сложную модель танка Т-54 от фирмы Mini-Art в 35 масштабе, и в ней более 800 деталей. И ты узнаешь, почему я строила эту модель целый год, и какие претензии у меня есть к фирме Mini-Art. А еще какие советские танки я уже строила, и какие модели от фирмы Mini-Art у меня есть в коллекции. Меня зовут Даша, вы на канале Dasha Models. Пошли смотреть, как я строю этот танк. А также смотрите видео до конца, ведь в нем будут и новости мира моделизма, а в финале ролика я покажу вам готовый результат. Начала я стройку модели со сборки, вроде бы все логично. В наборе с моделью присутствует аж более 800 деталей, так что модель должна получиться очень подробной. У нее есть даже небольшой намек на интерьер. Интерьер хоть и есть, но показывать его на готовой модели я не буду. Я не вижу смысла в этом интерьере. Спустя несколько сотен деталей я собрала ходовую часть. На модели я применила гусеницы и катки из отдельного набора, который Mini-Art продает на ранней версии Т-54. Заказчик прислал мне фото прототипа, и вроде бы это ранняя Т-54А. И вот спустя полгода моя модель собрана и готова к окраске. И да, стройка этой модели заняла у меня очень много времени. Я делала большие перерывы в постройке этой модели, так как огромное количество мелких деталей меня не сильно вдохновило. Окраску я начала с грунтовки. Я предварительно обезжирила модель в мыльной воде и дала ей просохнуть. Грунтую серым грунтом от фирмы Amo. Это очень неплохой серый грунт, но его надо обязательно взбалтывать, как и любую другую краску. Ровным слоем я покрываю всю модель, и особое внимание я обращаю на фототравление, ведь на них краска может очень плохо лечь без грунта. Потом я нарисую предварительные тени на танк, и это мне нужно, чтобы не было непрокрасов. Особое внимание я уделяю пространству между катками и под надгусеничными полками. Также затемнению подвергнутся пространства между оборудованием на надгусеничных полках, и для этого я использую черный цвет от фирмы Gemscale. После того, как тени высохли, я могу приступить к окраске основным цветом. И тут я буду использовать два оттенка от фирмы Pacific 88. Первый цвет называется защитной тени, а второй просто защитный. Защитными тенями я окрашу практически все те же места, которые я окрасила черным цветом, но захватывая чуть большее пространство. Pacific 88 – это российские краски, и их легко достать в российских магазинах, особенно на модельной лавке. Ссылка будет в описании. Я использую краски серии Aero. Они специально подготовлены для аэрографа, так что как-то их разбавлять или делать какие-то другие манипуляции с ними не надо. И немного высветлю плоскости у танка. И для этого я в базовый защитный цвет добавлю охру. И таким приятным оттенком пройдусь по башне и горизонтальным поверхностям корпуса. Предлагая отвлечься от стройки танка Т-54, я хочу вам рассказать, какие другие модели от фирмы Mini-Art я уже построила за свою моделистскую карьеру. И для меня большинство моделей от Mini-Art являлись и до сих пор являются недоступными по причине своей большой стоимости. А сейчас их и физически сложно найти, особенно новинки от этого украино-польского производителя. Тем не менее, некоторые интересные образцы я собирала. Например, вот этот Mercedes L1500, немецкая полуторка. Мне всегда очень нравились немецкие военные грузовики, и мимо такого экземпляра я просто не смогла пройти. Вы только посмотрите на эту милую мордочку, прям как будто это песик. И несмотря на свою милоту, я успела помучиться при постройке этой модели. Проблемы у Mini-Art одни и те же. Это хрупкие детали и излишнее, часто неоправданное деление на детали. Рама у меня просто хотела рассыпаться в руках, пока я ее красила. А второй моделью от Mini-Art стал вот этот немецкий трамвайчик военного времени. Это не просто модель, а даже целая диорама. В комплекте с трамваем шла подставка в виде брусчатки европейского города с рельсами. При должной фантазии, добавив несколько автомобилей времен 40-х годов, вы бы получили полноценную интересную диораму. Деталей в этом наборе тоже было огромное количество, но это было оправдано, так как трамвай сам по себе довольно крупный, а сложные приводные тележки добавили трудоемкости при сборке. Но результат получился прикольным, и на полке такая модель смотрится очень монументально и даже украшает полку. Бульдозер Caterpillar понравился мне своим необычным видом. Бульдозеров до этого американцев у меня еще не было, поэтому я не смогла пройти мимо этой модели. И в отличие от других изделий Mini-Art, эта модель показалась мне логичной и все детали оправданными. Работать над этой моделью было очень приятно, несмотря на то, что это одна из моих ранних работ. Результатом я довольна и по сей день. Так что некоторый опыт работы с моделями от Mini-Art у меня был, и я смело приступила к работе над танком Т-54.
не знаю, что ждет меня впереди. А купить модели из Украины или вообще со всего света можно в магазине «Модельная лавка». И обратите внимание, что за отзывы, за покупки вам дают баллы, которыми можно оплатить часть нового заказа. А для первого заказа используйте этот промокод и получишь скидку в 500 рублей. Ссылочка на магазин и промокод будет в описании к видео. Время поработать лапками. Я окрашу гусеницы в черный цвет. Думаю, что многие мне напишут, зачем красить гусеницы в сборе. Согласна, это очень спорный вопрос, но при работе с наборными траками мне проще поступить именно так как клеить окрашенные детали друг к другу – это еще то испытание. А для окраски гусениц я использую черный цвет от фирмы «Звезда». Также я окрашу резиновые бандажи катков. Тут я применяю резиновый черный цвет от фирмы ICM. И мне понравился контраст, который получился в сочетании с гусеницами. Так и должно быть. Гусеницы более яркие, а катки чуть более матовые. Окрашиванию подвергнется брезентовая защита маски пушки. И тут я использую цвет хаки от ICM. А алюминиевым маркером от Gemscale я окрашу отражатель у единственной фары. И после применения маркера фара смотрится очень ненатурально. Опыта работы над моделями послевоенных советских танков у меня немного. В целом, по окраске они не сильно отличаются от танков военного времени. И, как правило, на них не наносился камуфляж. И они были в классическом для советских танков зеленом цвете. Или же в песочном, если речь шла о подарках нашим ближневосточным друзьям. Семейство танков Т-54 и 55 я вообще не затрагивала, а знакомство с послевоенной танковой школой я начала с модели Т-62 от «Звезды» в 35-м масштабе, которую я собрала ровно год назад. И видео о постройке этой модели ты сможешь легко найти у меня на канале. Кстати, одно из самых красивых, на мой взгляд. Следом за классическим Т-62 я построила Т-62 в модифицированном виде времен войны в Афганистане с так называемыми бровями Брежнева. Это дополнительная защита башни в передней проекции. История постройки этой модели тоже очень любопытна. Я ее строила на заказ в подарок сослуживцу от ветерана боевых действий в Афганистане. И на башне танка есть характерная защита в виде траков. Так что Т-54 рано или поздно надо было строить, чтобы более скрупулезно разобраться в советском послевоенном танкостроении. И забавно, что до строительства первого своего Т-62 я не могла различить между собой Т-62, Т-55, Т-54, хотя и сейчас с первого взгляда не сразу пойму, кто из них кто. А подробное видео о танке Т-55 можно увидеть на моем втором канале «Даша Техник». И в мой объектив попался образец во время демонстрационного показа. Танк двигался и стрелял, и в этом видео я рассказала об этой боевой машине. И да, это видео о танке Т-55, но конструктивно он не сильно отличается от Т-54. Белым цветом я прокрашу габаритные огни танка. И да, у советских танков есть такие штучки. И даже опытные моделисты иногда упускают эту деталь, а я нет. Сине-зеленым цветом я прокрашу триплексы смотровых приборов танка. Тут их немного, на Т-54 есть смотровые приборы только у водителя и командира. Итак, какие у меня есть претензии к мини-арту? Первое – это неадекватное членение модели на детали. Я не понимаю, зачем. Какие-то простые узлы, которые реально можно сделать в одну деталь, как это делают их коллеги из не самых плохих фирм, как Трумпетер, Таком или даже Звезда. Они разбивают на 2 и более. Понимаю, если были бы вопросы к технологии литья, но порой мне казалось, что мини-арт умышленно увеличивает количество деталей. Только вот для чего? Копийности такое дробление не добавляет, а даже наоборот. Больше люфтов и стыков, больше кривизна модели. Ладно, если бы они делали детали, как у настоящего танка, но нет. Время смывки. Танк у меня сам по себе уже получился слишком глянцевым, так что дополнительно наносить глянцевый лак я не вижу смысла. А смывку или проливку, как ее часто называют, я сделала сама из коричневой и черной масляной краски и White Spirit. Наношу ее в углубление модели, даю немножко подсохнуть минут 15 и широкой кисточкой, смоченной в White Spirit, убираю излишки. Все просто. Ну ладно, с количеством неадекватных деталей. Особое подгорание у меня вызывало огромное количество мелких литников, на которых было буквально по десятку деталей. И особый кайф в кавычках у меня вызвал поиск даже не деталей, а литников. Обычно я ищу детали на литнике, а тут мне приходилось искать сам литник в огромной куче литников. И как вам наименование литников? В наборе даже есть такое обозначение, как С, ЦЕ, ЦА. И это еще не все литники, которые начинаются на букву С. Причем на каждом этапе сборки мне нужны были детали с 5-6 разных литников. В общем, это была жесть, но я справилась. Перевожу декали, и тут их всего 2 бортовых номера, как на прототипе.
Машина у меня будет под номером 136. Декали я взяла от модели Т-62 от фирмы Трумпетер. В том наборе были наборные номера для советской бронетехники, а вот у такого крутого мини-арта с их 800 деталями не нашлось места для наборных номерных знаков. Задуваю модель матовым лаком, так как модель у меня получилась уж очень чересчур глянцевой. Танк таким не должен быть. Но лака я наношу немного, чтобы башня хоть чуточку отдавала металлическим блеском. Я совсем забыла про пулемет. Я его покрасила в черный цвет из аэрографа, а теперь кисточками я окрашиваю зеленые элементы. Для подобной работы я использую кисточки от Mini War Paint. Сделаю траки немножко металлическими. Я беру кисточку для работы с сухой кистью от Mini War Paint. Макаю ее в металлический цвет от Amo, вытираю почти насухо и такой кистью провожусь по гребням гусениц. И таким образом у меня получается очень интересный металлический цвет. Светло-серой зеленой масляной краской, также методом сухая кисть, я пройдусь по всему корпусу танка, чтобы его развитый рельеф выглядел интересно и объемно. Хотите интересные факты о фирме Mini-Art? Когда-то давно они базировались в городе Симферополь в Крыму, а потом, когда в 2014 году пришли люди в зеленых одеяниях в Крым, Mini-Art быстро перебазировался в Киев. Сейчас же, когда происходят события на Украине, по некоторым слухам, Mini-Art перебазировался в Польшу. Я, конечно, ни на что не намекаю, но на месте поляков я бы немножко напрягся. Но это, конечно же, шутка. А также Mini-Art отличился своими не самыми приветливыми высказываниями в адрес россиян, но мы уже к этому привыкли. Также они открыто собирали деньги на дроны для уничтожения российской техники, и за что получили дозу хейта от русских моделистов. И сделаю смывку на своем забытом пулемете. А теперь перейдем к новостям мира моделизма и начнем с моих личных новостей. Я начала строить модель дакаровского КАМАЗа, эту новинку от звезды, и качество модели классическое для звезды, что очень достойное. Я долго думала, как мне членить модель на части для окраски, и в итоге решила так. Раму со всеми агрегатами я буду красить отдельно. И также я отдельно окрашу интерьер кабины и каркас безопасности. И также до сборки я отдельно буду красить в белый цвет панели кабины. И, кстати, я очень не люблю работать с белым цветом. Обычно производители красок кладут в него очень мало пигмента, что заставляет наносить краску в несколько слоев. А это надо дождаться, когда один слой немножко схватится, и заново. Это довольно много времени занимает. А на этот раз я использовала краску от отечественной фирмы Gemscale. И у этого белого цвета очень хорошая укрывистость. Но за это надо платить очень матовым оттенком. Но благо, что большую часть кабины будут покрывать декали. Так что ничего страшного. Фирма DVC в 35-м масштабе планирует выпустить модель дрона Камикадзе Герань-2, он же в девичестве Шахид-136. Это очень актуальная модель этой осени, и она будет напечатана на 3D принтере. S-Model в своем любимом 72-м масштабе обещает выпустить модель BMP-2. Модели S-Model известны тем, что они выходят по формуле 1+1, то есть в одной коробочке вы получаете сразу две, по правде, одинаковых моделей. И обычно в таком случае я окрашиваю их разными цветами. У меня на сборке была модель BMP-1 от этой фирмы. Я окрашивала одну штуку в классический зеленый цвет, а вторую песочный. А больше информации о том, какие боевые машины пехоты строили в Советском Союзе и России, также можете увидеть в моем видео на канале Даша Техник о БМП. Венгры из Balaton Models обещают выпустить модель бензозаправщика на шасси ГАЗ-53 в 35-м масштабе. И, к сожалению, именно такие грузовики родом с Горьковского автозавода довольно редко встречаются в виде моделей. А если и встречаются, то только в смоле, как вот этот экземпляр. Так что вся надежда на АВД. FC Model Trend выпускает уничтоженный Т-72 в 72 масштабе, и композиция будет напечатана на 3D принтере. Испанцы этой моделью, скорее всего, намекают на российский танк. Но машины именно такой модификации редко встречаются в танковых рядах российской техники в зоне СВО. Foxhoff в 35-м масштабе обещает выпустить модель шнекохода ЗИЛ в составе поисково-спасательного комплекса «Синяя птица». И модель будет напечатана на 3D принтере, так что аддитивные технологии все чаще применяются в моделестроительном деле. Звезда продолжает линейку своих народных моделей американского тяжелого транспортного самолета Си-130 в 72-м масштабе. И на этот раз они выпускают модификацию J. И это были все интересные новости моделизма, которые заинтересовали меня на этой неделе. А мы идем дальше смотреть, как я работаю над танком Т-54. Я разместила танк на подставке в виде рамки для фотографий. Вместо фото я вставила полотно, изображающее травку, и танк закрепила на саморез.
Это я сделала больше не для художественных целей, а чисто для транспортировочных. Модель я сделала на заказ, и мне нужно будет ее отправить заказчику. И в таком виде намного больше шансов, что модель доедет в полной сохранности. И на такой закрепленной модели я применю метод масляных точек для придания разнообразия цвета у зеленого танка. Сами точки растушевываю широкой кисточкой, смоченной в White Spirit. Кстати, почти всегда, когда я делаю модель советской или российской техники, в комментарии прибегают патриоты Украины и начинают писать гадости или в открытую желать мне смерти. Так вот, если ты настоящий патриот своей страны, лучше пойди и купи модель от MiniArt, ICM, Skiff, Masterbox, Model Swift и прочих производителей из Украины, и тем самым поддержи их материально, ведь в Россию эти производители не хотят поставлять свои модели, чем мы теряют довольно крупный рынок. А моим любимым производителем моделей из Украины продолжает оставаться ICM, ведь во многом благодаря их моделям я полюбила это хобби. И чуточку подкрашу травку, по которой уже проехал танк Т-54. И напоследок пигментом цвета сажа я подкопчу выхлоп танка. И вот такой танк у меня получился. Год работы, и в целом я очень довольна результатом. Подставка под модель хоть и не тянет на полноценную диораму, но придает этому танку некоторую изюминку. А тем временем ежики кололись, плакали и продолжали есть кактусы. Моя следующая модель будет танк Т-44, тоже от MiniArt. До новых встреч. Пока-пока.